Уважаемое здоровья. Уважаемое здоровье! Что, как вы, хлопцы? Силы, здоровье! Боже мой! Красавчики! Я добровольно даю согласие на, на, интер... на интервью. <кхе> Вас тут не заставят это делать? Нет. — Мне заставляют. Мне заставляют. <свят> э, чего, Данил Александрович, 31.05.2002 -го, -го, год рождения. <свят> э, Что я с... буду питание украинское задавать, вы разумеете? А? — Ну, трое, понимаю чуть-чуть. Трохи понимаю. Я служил в Республике Армении в 102-й военной базе. Две награды имею за ну, в командировке в Карабахе за участие миротворческой миссии Был командиром ПТРК. Вот получилось так, что ударил офицера и меня отправили в Новочеркасск. Ну возбудили уголовное дело отправили в Новочеркасск. Ну в городе Новочеркасске ждал суда своего. В итоге судом как и дело ну, замяли дело и меня отправили в, город, ну, в Донецк. Вот. Из Донецка две недели на полигоне я пробыл, и меня отправили в Русиньяр. В Русиньяре задача была за, за, ну, за, закрепиться на точке. Ну, нам говорили то, что там никого нету в Русиньяре, то что мы придем на позицию и просто будем сидеть там. Вот. В итоге, пока я шел от, от ну, откуда нас высадили, Вообще, изначально мы ехали на БТР, наша задача была на БТР заехать в село Русиньер. БТР начали разбирать птичками. Вот, разобрали БТР, мы с него спрятались в посадке и начали движение в по маршруту в Русиньер. Вот. Ну, а как вы в полон? В плен я попала шел на позицию, сам был легкий трехсотый. Наступил на какую-то... на лепесток, может, он до конца не сдетонировал. Ну, ботинок целый было а пальцы там немножко потрепало. Вот. И моя двойка радейку потеряла. Радейка была у меня он то он увидел дом, я дом не увидел. Я ему говорю ну, беги типа за дом, я тебе ну, прикрою типа вот. Он пока перебежал за дом раздалась такая две автоматные очереди, я не понял что это автоматные очереди, потому что до этого нас птичками разбирали в посадке. Вот а двойка уже оказалась двухсотая, вот и потом выбежал ваш военнослужащий. Вот. Я ему ну, сказал, автомат, руки поднял, автомат э, отбросил, сказал, сдаюсь. Вот, и все. Потом он находился на позиции ну, с парнями там. Ну, помогал, там, позиции обустраивал. Ну, так. Сколько часов ты там на Я находился там 60 с чем-то дней. А, ну, больше месяца, получается, да? Да. Ну, почти два с половиной месяца. А что там происходило на позиции за этот месяц? На позиции... Туда еще приходили русские. Вот. Ну, парни их 200, или как бы выполняли свою задачу. Вот. Ну, наступали там. Село там находилось, вот это Русиньяр. Ну, там от села, там, может, четыре дома осталось. Обычно там, где, ну, лазят эти русские военнослужащие. Вот. Так там, ну, артиллерии там работали по селу. Ну, так где-то что-то рядом взрывается, так вот сидели Ну, а когда ну, ваши співвечизники, ну, россияне, да, атаковали позицию, на которой вы находились, что вы делали в цей момент? Немножко не понял, немножко. Ну, когда ну, россияне атаковали позицию вот эту, на uh -huh. которой вы находились, да. ну, что вы делали в этот момент? Как-то помогали? Ну, как-то, ну да, помогал. Как так позицию обустраивал, копал там. Такими вещами занимался. Вот. Ну, а чему вы целы были? Почему? Ну, ну, жить, просто... жить, жить хотел, как бы, да. Я не знаю. Жить хотел. Думали, что россияне э, придут и вас застрелят? Да. Не стали бы разбираться, кто, Ты свой, кто своих, кто чужой. В плен у нас особо-то ну, не берут. Бригада, в которой я служил в 1942, там в плен, ну, брали, я слышал то, что пленных брали они. А союзники там еще какой-то, 1945, по-моему, они в плен не брали никого. А -то я, ну, приказ. Ну да, да, приказ типа в плен не брать. А с 242-го, откуда я пришел, нам говорили насчет плена, но брать по возможности. Ну и я, я не хочу убивать украинцев. Ну, что это, что это как бы <coughs> братский народ, как бы мы все славяне, белорусы, украинцы, русские, один народ. Ну, Просто ну, из-за какого-то одного человека идти убивать своего ну, ну, я как бы, то, что там навязывали, то, что там плохие люди, там еще что-то, я с парнями на позиции прожил два месяца, как бы отношение ко мне было хорошее, там, ну, нормально я себя чувствовал. Звидки ты знаешь украинскую мову, и ну, как ты ее разумеешь? Ну, чуть-чуть. Как бы я понимаю, но не разговариваю. Звидки, откуда ты знаешь? Парни научили. За два месяца. да. А ты же сказал за родочек там? Ну, бабушка сидит. Бабушка, бабушка украинка. Не, ну самая живая зараз в Одессе. Нет, живых нет. А что а бачили взагалі, коли вот э, приехали уже безпосередньо на линию зіткнення? Что бачили? Что видел? Да. Трупы. Сколько? сотню, ну, за всю дорогу там Метр пройдешь, труп, там еще метр пройдешь, там труп. — Русские. А, ну, один-единственный труп я увидел у меня служащего украинской армии. Ну, судя по этому, то что он ну, там давно лежит, ну, то есть, как бы... А русские там свежие, там... Ну, я представлял то, что я, там, я не знаю... Ну, придем на позицию, просто будем сидеть на позиции какое-то время, потом... Мы обратно откатимся и все. А в итоге ну, не так все. Ну, страшно, но ну, они людей убивают. Везде трупы. Такого не рассказывают, не показывают. Ну, хотел бы попросить извинения, то, что ну, я пришел на чужую землю. Грубо говоря, захватываю чей-то дом. Вот Я осознаю то, что ну это ну плохо вообще.